Хасанин с родным. Топи, брат, топи! Ты чё, ебанутый, права купил? Куда ты гонишь, блядь? Ты вообще кто, очкарик ебаный? Водилу позови, я с ним пообщаюсь. Да как его позову, блядь? Он умер. А ты чё живой тогда? Я вакцинированный просто. И чё? Ну чё, мне в больнице сказали, нельзя умирать. Потом пишут, что я от вакцины умер. Вот я и не умер. По идее, пиздец замазался уже умереть. Вспомнил под конец. Ебать, это ж сенсация, нахуй. Это, блядь, первые полосы, нахуй. С таким сюжетом хабару в рот дам, нахуй. Таукиль мне сам сосать будет. Бля. Мужик! Иди сюда, да, ты! Короче, мужик, смотри, вот камера, красная кнопка, все, запись пошла, на, держи. Видишь, мы эту хуйню сейчас снимем, блядь. Все новостные каналы разберем, пошли. Всем привет, друзья, с вами канал Горячие Новости. Ах, бля, чувствуете, с вами я, Шимбай. И прямо сейчас на перекрестке Кутузова-Наполеона произошла страшнейшая авария. Количество жертв 10 человек. Жертвы с каждой секундой увеличиваются. Авария произошла менее 30 секунд назад, но до сих пор ни одна служба не дала нам внятный комментарий. Также мне сообщают, что у одного из водителей была вакцина от коронавируса, и он умер вследствие того, что у него ухудшилось зрение. Следите за нами, прямо в прямом эфире мы Что такое? Не имеете права, не имеете права. Все по закону, все по закону. Все, ай, смотрите, ай, силу применяют, правоохранительные органы. Вон, я запрашиваю политическое убежище в Польше. Ай, мама, я люблю тебя. Братишка, ты что, ебанулся, что ли? Что ли? Я это даже не трогаю, блядь. Ты, бля, вообще ебнутый, что ли, а? Симулянт ебаный, блядь. Чё, как решать будем? Салам алейкум, пацаны. Что тут, объясните мне, что тут происходит, а? Блин, ага, у нас ДТП произошло. Вот на Росучете виноват. Ну да, получается, он виноват на русском учете же. Ага, вы что, не видите? Как он может быть виноват? Он же умер. Ах, блядь. Получается, это ты виноват? Да блин, капец, он не вовремя умер. Давайте скорую вызывать, что ли, реанимировать его. Блин, брат, да, ты живой, нет? Блять, мужики, ну тут без вариантов. Что за хуйня? Что за митинг здесь устроили? Через 10 минут министр приедет, чтобы съебались все отсюда, понятно? Блин, ага, может хоть вы разберетесь. Как мы уедем вот здесь? Человек умер, ага, как уезжать нам? Как умер? Я себя. Так, ладно, подойдите сюда. Идите сюда, я сказал. Все, давайте. Все, через 10 минут, что вас здесь не было, понял? Приеду, проверю, проконтролируешь. Ну все, давайте, съебываемся, пацаны. Все, я поехал. Давай. Ага, но в итоге-то, а что с трупом делать? Бля, брат, я тебя, если честно, вообще не понял. Нахуя его убил, а? Кашель бога, разберемся. Вчера, пацаны, на хате минимум телок 20. 2 ящика виски чистого. Сидим, короче, бухаем, АО, здесь Марк Цукерберг. Знаете же его, да? Брат, бизнес не прет, ТикТок, конкуренты там. Я говорю, название поменяй. Факибук длинно. Коротко, ясно, лаконично. Тема, бомба, маза, мета. Что-то он выбрал, короче. Потом дальше. Бля, пацаны, сорян, Месси майкует просто. С ПСЖ хочет идти сейчас, пацаны. Сорян. Потом. В смысле гетеросексуал, нахуй? Охуел, что ли? Это нормально, я с тобой вообще не разговаривал. И что, хочешь сказать, со мной зашкварно пообщаться, нахуй? Иди отсюда. И куда, нахуй? Ты охуел? Ты что меня трогаешь? Ты знаешь, сколько она стоит? Сколько, ебать? 5. Нихуя себе, блядь, 20-ка минимум. А что, где брал? Магазин мужской одежды для женщин и детей, шерсть. Магазин мужской одежды для женщин и детей «Шерсть». Одежда, в которой не хочется рамсить. Вот знаешь, Азам, честное слово, классный ты мужик. И трахаться с тобой тоже классно. Душа. Что, может, в клуб сорвемся или в компьютерный клуб Bootcamp? Охуел ты, нахуй, блядь, 2 рекламы в один скетч вставляешь. Я, бля, брат, завтра не могу, у меня собеседование с утра рано вставать.
Присаживайтесь. Здравствуйте. Здравствуйте. В общем, сегодня было много собеседований, день уже заканчивается, поэтому давайте по-быстрому ваше проведем. В общем, нам нужен хороший продажник, поэтому продайте мне эту ручку. Так, ручку, да, продай? Готовы? Сейчас я соберу что-то. Ручку, да. Угу. Так, все, я готов. Давайте начнем. С вас 1500. Скидочная карта имеется? Так, подожди, мне не нужна эта ручка. И вообще, какого черта она у тебя стоит 1500? Молодой человек, вы сами выбрали эту ручку. Если она вам не по карману, выберите другую. Не пудрите мне мозги. Это ты пудришь мне мозги. Ты должен был создать для меня потребность, должен показать, почему я должен купить эту ручку. Мужчина, откуда я знаю, нужна вам эта ручка, не нужна, какие у вас там потребности? Вы сказали продать, я вам продаю, вам нужно теперь заплатить. Я не буду за нее платить. Так, мужчина, имейте совесть, вы не единственный здесь в очереди. Если не берете ручку, все, я оформляю возврат. Люда, пробей, у нас здесь возврат. Какой возврат? Какие люди? Да что ты вообще несешь? Вы кто нахуй такие? Брат, мы только хлеба купить. Какой нахуй хлеб? Что здесь происходит? За какой-то ручки меня позвали. Да блять, мне что это снится? О, ебать. Все, заебали эти новички. Следующий. Пакет нужен? Спасибо. Странный, да, был тип перед тобой? По идее, кассиром нормально работает. Нормально, нахуй, кассиром работает. О, черт! Иди-ка сюда, черт! В натуре, иди сюда, сладкий. Иди. Ты чё, черт, нахуй? Чё гасишься, черт, а? Ты чё, черт, думаешь, мы тебя не найдем? Черт, нахуй! Я тебе сказал, за твой косяк, черт, ты мне двушку поставишь, нахуй. Это пока двушка, знаешь, сладкий, может и больше стать, может до десятки даже дойдешь за свои косяки. Сейчас, подожди, черт, сейчас 5 секунд мы поговорим. Пойдем, Аза, поговорим. мы еще не пойдем, допрессовали. брат. Пойдем, поговорим. Есть вообще разговор Сладкий, не уходи. с тобой. Аза, что за балет? Прессуй жестче. Поцелуй меня в почку. Нацвай. Ты когда не вкинул, ты как пидор. Лучше? Лучше. Котахпас нахуй, охуел что ли? Остаются считанные дни до Нового года, и каждый мечтает о чуде. Ходят легенды о том, что если ты вел себя хорошо, то Дед Мороз исполнит твое желание, а те, кто вел себя плохо, останутся без подарка. Но мало кто знает, что письма негодников на самом деле отправляются Деду Морозу. Боже мой, когда это закончится? Каждый год одно и то же. Почему они не могут хотя бы один год нормально двигаться? Знаешь, сколько подарков раздает Дед Мороз? В 3 раза меньше меня, а мы с ним получаем одну зарплату. Ладно, заводи следующего. Бля, заебал. Давай не пизди, заводи.
Здравствуйте. Здрасте. Фамилия? Мастурбеков. О, знатный род у нас был такой. Так. Пиздец ты конченый, я в ахуе. Ты, конечно, не сравнишься с тем китайцем, который сожрал летучую мышь, но проебать родительский дом на ставках и не платить алименты, это тоже сильно. Ладно, говори, чего ты хочешь. Ну, я путешествовать люблю. Ни слова больше. Так. Вот твои билеты в Афганистан. Так, подожди, билет обратно тебе не понадобится. Все, пошел нахуй отсюда. Так, лось, олень, короче, долбоёб в зеленой одежде, давай, заводи следующего. Давай, не пизди, заводи. Bitches calling my phone like I'm locked up non-stop. From the plane to the fucking helicopter, yeah. Я же не заказывал сегодня проституток, по-моему. Да ладно, шучу, говори, чего хочешь. Хочу фен Dyson и набор косметики. Так, давай-ка посмотрим твое дело. У тебя в медкнижке целый пакет венерологических заболеваний. Нахуя тебе фен? Ты еще эту заразу будешь по клубам разносить. Не, фен тебе нахуй не нужен. Держи менингит. Ах ты старый пидорас. Новый год, время волшебства. Зеленый, слышь, я заебался уже этих опездалов обслуживать сегодня. Больше никого не пускай, я фильмы буду смотреть новогодние. Хоть настроение себе подниму. Бля, мне вообще похуй, чем ты там занимаешься. Отдай удеху мою. Кашель Бога представляет подборка новогодних фильмов на новый лад. Привет, любимый. Привет, любимая. Как дела у тебя? Ну когда ты там прилетаешь уже? Я заждалась совсем. Я уже, как мы и договаривались, я завтра в обед буду у тебя, и можешь даже меня встретить. Я уже все сделал. Я собрал вещи, я купил билет. Мне осталось только дождаться результата ПЦР, чтобы меня пустили, и все, завтра я буду у тебя. Ну все, давай, жду. Я вот дом украсила, настроение новогоднее. Тебя только не хватает. Сейчас, любимый, подожди, 5 секунд, звонят. Да, алло. Алло, Азамат, у вас положительный тест на коронавирус. Срочно явитесь в больницу. 1 дома 8. Коронавирусное Рождество. Залетаю в клуб, хотя вышел купить на. Я у мамы, у богам, похуй в Здорово. Машинка в идеальном состоянии. Да? Ну, давай посмотрим. Так, а что с крылом-то? Это с завода так, заводской окрас. А, да. Слушай, а вот это что такое? Слышал про воздухозаборники? А, да, спортивное? Конечно. В гонках не участвовала? Не. Блин, диски еще, блядь, классные. Титанки, да? Шаришь, брат. Так, а какой пробег, брат? 150 километров. Да ну. Да, реально. Дед ездил. За хлебом, да, на похороны до бабки. А бенз есть? Конечно. Полбака. Еще так поделай? Так поделай. Чувствуешь? Че? Подогрев сиденье. Сзади 3 места, да? Да, брат. 3 места за. Хуё. Так, ну что, мы подумаем тогда? Давайте, парень, только не затягивайте, тут желающих, в общем, машина в идеале просто. Ну что думаешь насчет нее? Ну, машинка нормальная. Ну, просто то, что российские номера, Росучет, типа, понимаешь? Зато бенз есть, сейчас полбака. Сейчас стартанем сразу. Вот представь, без бенза. Ну, это да. Сейчас машину тяжко с бензом найти. А если что-нибудь там, ходовка, вот эта коробка стучать будет? То найдем, пасть порву. Или заяву напишу. А, ну, по идее, да. Ну что, бери тогда. Джентльмены удачи 2. Российский учет. Залетаю в клуб, хотя вышел купить на. Бля, нихуевая тачка все-таки. Чё... Да. Че, куда поедем? Сразу с улицы захожу, сразу. Вечер в тачку, мужики. Здравствуйте. Смотрю, у вас машинка на Росучете. У нас в угоне числится. Поэтому сейчас на штрафстояночку поедем. Выходим. Сейчас можно я позвоню? А что это за телефончик у тебя такой интересный? Ну-ка, дай-ка посмотреть. Samsung. Это Samsung, корейский получается. Да. Тоже не наша. Конфискуем. Дальше идет курточка, смотрю, у тебя симпатичная. Итальянская, да? Итальянская. Тоже снимаем курточку. A few moments later.
Ну все, дружище, не обессудь. Закон есть закон, как говорится. Я поехал. Sure, it's a common notion, perpetual